тем, что человек должен быть на свободе, должен иметь все жить и работать, и должен быть на справедливости. А, Напомню, с тягом часто он выпустит всех остальных, остатки, не постарается это продать, как на дороже, А сейчас я сам себе загнал такой тупик, что э, над этим, но Треба задуматися серйозно всі, Бо фактично зараз йому у повній залежності від Москви. Це режим, це влада не оживляє державну владу, вона не в державних за інтересів. Вони приватизували якусь державу. Радісні мільярди.

шмат, які не наших людей. И зараз это стало очень небезпечно, потому что ее фактически зараз вынуждены будет сдавать белорусскую майонкость и все, что за на спорт. Я загнал себе у вот тупик настолько, что контактовать с Европой уже

его душить, Москва мы складывали кредиты, помогаете. Но это все провалилось. Потому что в Москве невыгодно ему так помогать. В Москве выгодно, как он топился, и у опошлых могут его поднять, і Мы Ми тебе выгодуем, дадим тебе кредит, а за Солігорський комбінат, скажем, за биваю там. Що так Что на наших плечах? Вот это мафиозные разборки, вот это когда одна мафия другую мафию а расплачивается весь народ, расплачивается нация, это вельми небеспечно справа для нации. И это требует разуметь, что зараз, начиная э, как раз с вот, 19 снежного 2010 года, это залежность, полная залежность И э, я с этим э, Конечно, твой анализ показывает, что затиснута и снижена громадянская настолько, что некие радикальные кроки, которые сразу по правильным что их не мало. Не существует законной измены улад. Я не изнищу эту мощность, не такого законодавства. У нас может быть только революция. Для того, как подрихтовать романские выступы, требует час. Но это требует делать. Это требует просто делать. Не может быть так само радикального решения. Скажем, переворота или, скажем, никого не будет, снищение, скажем, Не тогда Это может быть еще больше. История это показывает. И тому что треба рихтовать, обставины, рихтовать громадские, давать информацию, заниматься осветом, национальной осветом. Без национальной коли ни штать нации, колени мову, культуру, то только национальная идея может консолидовать громадский. Потому что изнищают эту нацию может быть некая маргинальная идея с неким синим стягом, там, его развязать и что. Это все пустое. Зато ничего не будет. Нация только консолидуется на национальной идее. идея, которая закрывает интересы каждого. И будущее, и запершее. И вот супер, это как раз пропагандистский режим, это больше смагается. И эта задача стоит перед громадством. Зараз не треба думать, что все так грэнно, потому что э, громадство наступало повольно. Зараз думки снялись в людей. И треба, как у в этом керунке, была подповедная информация, подполезная света, подполезная деньги. Вот сейчас, скажем, вы чули, что собираются переселить китайцев на Европу. Вот город 80 тысяч гектаров. Это город, когда там переселят то, что они думают, то это будет где-то полтора миллиона китайцев. Те, кто живут тут далее, уже в Нью-Йорке, где я были в китайском осяродзе, где это что такое китайцы? Конечно. Ну, когда такая вот э, авантура ожицелилась, мы вы про 40 годов, а не было ни одного дороже, тут был бы Все. Это жуточная авантура, якую реально начинается жить Реально. Они приступают к этому будовлению. Может быть, на выставке, на новой И ты люди, ну, я думаю, что это связано с тем, что только что -то такие контракты, люди отнимали миллиардные гроши. В этом мотивном свете иначе не бывает. Любая инвестиция, все, она родится только про разброса чиновников. Это коррумпированная улада. И только так, Питание нации, ваши там интересы людей, для них это абсолютно не имеет никакого значения. Люди для них следствия, они это доказывают, они показывают Вот это люди в Смоленинском районе теперь начали организовываться, начали выступать. Супротив того, что они же забирают их на землю, износят их на будинки, и их самых выселят, китайцев заселят. Вы подумайте, что за, что за авантура. Это люди начали сбирать сходы. Я как вы думаете, як на их отнеслись? Их начали арестовывать. И этих простых людей, которые никогда не цикавились политикой, они там ну, не чекаются, они проживут. Просто штабы, они все, они сами, Беларусь он проживут. Они как-то Крути, говорят, ничего Политикам надо затекала, Вот зацикливался российская политика и люди теперь не издеваются. Я так, мы же, это же мы на своем земле. Я это за что нам жалко что будет? Mm -hmm. Так вот, э, эти процессы, это его, ну, хижисти этого, им вене набрать, э, собрать скуру за важного народа. Рано или поздно они пройдут до того, того что этот народ консолидуется. И мы, и, и молодь, и вы, и интеллигенция, люди, которые это разумеют, должны помогать этому. В первую очередь, это информация. И я пошли, я заканчиваю. Я заканчиваю. Доброе. Я вас попросил перерывать.